Пустыня простиралась без конца, пылающий океан песка и камня. Солнце палило безжалостно, и каждый вдох жег горло. Ковбойша Эмили Харрис, измотанная и обожженная ветрами, вела своего коня по имени Рейнджер. Несколько дней назад он порезал ногу о скалу, и каждый шаг давался с болью, но лошадь упрямо шла вперед, словно знала дорогу туда, куда Эмили уже не надеялась дойти. Фляга почти опустела. Губы треснули от жажды, силы таяли. Вокруг было только марево, одинаковые гребни песка и выжженные горизонты. Эмили думала, что скоро сдастся и ляжет прямо на горячий песок. Но Рейнджер продолжал тянуть ее вперед. Его уши ловили невидимые звуки, глаза смотрели вдаль с решимостью, которой у нее самой уже не оставалось. Ночами она слышала вой койотов. Звуки были близкими и тревожными, но лошадь стояла рядом, охраняя ее, несмотря на рану. Иногда Эмили шептала ему: «У тебя больше веры, чем у меня». Без него она давно бы стала еще одной забытой костью под этим небом. На второй день без воды она уже почти не различала реальность от миражей. Ей казалось, что вдалеке сверкают реки, качаются деревья, но, моргнув, она видела лишь раскаленный песок. И все же Рейнджер шел упрямо и уверенно, словно подчинялся какому-то древнему инстинкту. И вдруг ветер изменился. В нем появился намек на прохладу и влагу. Эмили не сразу поверила. Но Рейнджер поднял голову, заржал и ускорил шаг. Спотыкаясь, он вывел ее к скалам, между которыми мерцала зелень. Сначала она решила, что это очередная игра зрения, но чем ближе они подходили, тем реальнее становился пейзаж. Перед ней открылась долина, скрытая за каменными хребтами. Трава колыхалась, словно зеленое море. Сквозь нее пробегали ручьи, а над ними гремел водопад, разбрызгивая серебристую пыль. Воздух был свежим, наполненным ароматом влажной земли и цветов. Эмили упала на колени, прижимаясь лицом к прохладной почве, словно к самой жизни. Рейнджер опустил морду к воде и пил жадно, шумно, дрожа всем телом от усталости и облегчения. Она черпнула воду ладонями, и вкус ее был чище и слаще всего, что она когда-либо знала. Слезы потекли по ее лицу вместе с каплями ручья. «Ты сделал это», — прошептала она. «Ты спас нас обоих». Оглядевшись, Эмили заметила старую хижину, спрятанную под лозами. Крыша была наполовину обрушена, стены изъедены временем, но внутри все еще чувствовалось тепло тех, кто когда-то здесь жил. Ржавая печь, обломанный стул, птичьи гнезда под крышей, следы чужой истории. Она вошла, провела рукой по потемневшим бревнам и шепнула: «Кем бы вы ни были, вы нашли рай и оставили его мне». С этого дня долина стала ее домом. Она починила крышу, расчистила место вокруг, посадила семена. Сад ожил, по тропам ходили кролики и олени, а фрукты и ягоды наполняли ее ладони. Каждый вечер она сидела у костра, слушала журчание ручья и шепот водопада. Рейнджер выздоравливал рядом с ней. Его шерсть снова блестела, глаза были ясными и спокойными. Эмили часто прижималась щекой к его шее и говорила: «Ты больше, чем моя лошадь. Ты мой друг, мой компас». Иногда страх напоминал о себе. Вдали она видела всадников, находила следы сапог. Но она тщательно маскировала узкую тропу, ведущую в долину, решив хранить ее в тайне. «Это наше», — шептала она. «Никто не отнимет».